будто поесть, правильно поесть. Пойдем. Наушки. Пойдем. Привет. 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 Скажи привет. Пойдем на ручки. Вот у нас станется детская площадка. Попросили подремонтировать. Тут лавочка здесь сломана одна. И здесь вот такой вот детский домик с горками. Тоже детки какие-то вот зверствуют. Повырывали доски. Тут одна. Здесь вторая вырвана. Здесь вот пообломали. Сейчас что-то придумаем. Мастера на все руки, да? Мастера на все руки. Да. Нормально. Как новая. Друзья, ремонтируем площадку вот детскую. Здесь вот это вот было оторвано все вот это. Как бы было прикручено на болтах. Решили приварить сваркой. Вот. Варю, а сам думаю, вот эти детки придут, которые они еще ни одного рубля в своей жизни не заработали. Будут свою богатырскую силу показывать, крутить во все стороны, выламывать, стараться оторвать, гнуть. Безобразие, не знаю, когда вот это кончится все. Вот. Еще здесь вот доски приделаем. Тоже доски оторваны. Прямо были вывернуты, там он видно внизу. Болт остался согнутый. Как бы уже заготавливаем доски. Краску подвезут. В общем, не знаю, зачем вот это вот так вот делать. Никогда не понимал. Зачем ломать то, что делали не вы. И не для вас. В итоге вот дети маленькие, когда приходят поиграть, вот мы с детьми приходим. Здесь вот уже опасно получается играть. Ну, друзья, еще раз, та же самая горка. Вот здесь доска новая. Здесь вот новая досточка. Здесь осталось покрасить. Будем надеяться, что никто больше ломать не будет. Красиво у тебя получается. И эта стенка уже снизу. Да, работы много. Ты сегодня раньше меня домой пришла? Ага. То меня подвезли на машине. Ой. Поэтому раньше детей забрала с садика. Да, долго еще ждала Таю, пока вывели из группы. На улицу их долго. Надо позже идти. Наверное, надо сначала домой приезжать, а потом, только потом идти в садик. Вдвоем. Пойдем, поужинаем.
чай попьем. Толь, пошли? Сейчас, секундочку. Я мечтаю эту стенку сегодня затереть. Вот так вот смотришь, вроде и немного, а времени сколько надо. А что тут? Сидишь, трешь. Классно получается, слушай. Красиво. Еще немножко осталось, да, Толя? Да. Я пойду это, Толя. Козу доить, ладно? Дети дома. Чего? Дети дома, я пойду сейчас козу доить. Я думаю, груши пособирать там. Ну ты сейчас ничего не увидишь. Как ничего не вижу? Видно же еще. И хочу этот, как его, скажи, яблоки вот тут тоже под навесом пересмотреть. Компот сварить. Компот? Ты будешь компот? Ну мы что-то выпили. Тот, да. У нас продолжается эпопея, ремонт старого дома. Меня видно там или вообще не видно? Ну, немножко видно. Немножко видно. Вот. Давай сегодня занесем компот, а этот? Компот занесем? А ты сваришь потом. Давай. На завтра. Хорошо, давай. Толя справился уже с этой стеной. Вот, немножко, да, осталось под подоконником. Ну подоконник надо купить новый. Почему? Ну это пока так поставишь, он маленький, короткий. Он короткий? Да, Ну, я думаю, ну нормально, чё? Че? Ну чё, а ты хочешь, чтобы он выступал? Вот такой был? А что, так оставить? Я думаю, можно и так оставить. А чё тут такого? Зачем покупать? Я такая экономичная. Что ты сэкономила? Ну вот утюг купила подешевле, но он мне не понравился. Вот я погладила, он не скользит совсем. Хотя отзывы о нем были хорошие. Вот. Не зря говорят, скупой платит дважды. Но не дважды, конечно, я купила его за сколько? 1600, а хороший утюг стоит в пределах 5. Из хороших дешевых. Самый дешевый. Там варится компот у меня. Сливовый. Сейчас вот тут груши накрошила. И яблоко одно. Прибрала груши. Похуже, которые дала козе. Вот, а эти получше на компот. Будем завтра пить компотик. Вот и все. Потом немного сахара добавлю. И пусть варится. Что будешь готовить? Хочу тебе на завтра приготовить жареную картошку. Ты Мне? жареную картошку, да? На завтра? В общем, я затер стенку. Спать хочу, прям вообще глаза слепаются. После отпуска тяжело вливаться в работу. Может, ну и эту картошку? Че? Что завтра рано мне опять в 5 утра предлагаешь вставать и жарить тебе картошку. Яичко пожарю. Че? Не хочу. Яичко. Мне кажется, ты таким неудобным ножом чистишь. Не знаю, для меня он самый удобный. Я не знаю, я его так люблю. Этот нож я применяю везде. Ой, надо быстрее, шустрее работать, что-то не получается. Приходишь домой и такой весь. Завтра поокультуриваем кухню. Повесим Вешалку. вешалку для прихваток. Микроволновку куда-то переставим. Хотя вроде ничего так там. Не знаю, мне не нравится. Не нравится. Не на том месте. Люди спрашивают, что такое потребка. Это внутренности. Внутренности. Сердце и легкие, да? Потребка это ливер. Ты же знаешь, что такое ливер? Ну да.
В общем, в потребку идут легкие, печень. Ну, если курица, там, птица, это пуп идет, да? Сердце идет, почки. Вот из этого делается потребка. А я весь забрызгался. Сейчас покажу стену. Вот, друзья, в общем, вот такая красота. Вот. В общем, затер я эту стенку. Итого получается, как бы 3 стены готовы. Жена сказала тот подоконник оставить, вот под него там немножко подштукатурил. Надо помыть, посмотреть. Может, правда оставлю. Вот. Надо постелить сейчас вот это окно. Ну, не сейчас это. Покрасить надо, постеклить. Подоконник сюда подрезать. Вот есть подоконник. Ага. Супруга говорит, давай крышу перекрывать. Вдруг потечет, ты, говорит, здесь доделаешь ремонт, она потечет. Вот. Но это уже не сегодня. Будем отдыхать, пообщаемся с детьми. Сейчас еще съезжу, проведаю нашу знакомую бабушку. Пожилую. В общем, друзья, съездил, проведал знакомую бабушку-старушку. Печально, когда приходит уже старость, когда уже в возрасте, когда еще и болеешь. Вспомнил мне было, в общем, 20 лет, и я, в общем, увидел, как играют дети там на синтезаторе, и один там такой подросток уже в старших классах. Я так посмотрел, как он играет там на синтезаторе, и говорю, а где ты научился? Он говорит, да, я на кружок хожу там. Вот, и я решил сходить с ним на этот кружок. Пришел на кружок в 20 лет. И в общем, зашел, познакомился с преподавателем. Да. Это был, видно меня? Это был Шубин Владимир Иванович. Да, пойди умойся, у тебя ротик грязненький, грязненький. В общем, познакомился с преподавателем. И говорю, мне, говорю, 20 лет. Мне, говорю, не поздно научиться играть. Да, вот. Он говорит, учиться никогда не поздно. Вот. И, в общем, я ходил на этот вот кружок к нему, он учил меня играть. Вот. Оставался там по ночам, это было в Доме творчества, оставались вот уборщица. Тая, не кричи. Возьми салфеточку, идите ротик вытру. Вот. Ай-яй-яй, ты полотенчика испачкала. А ротик не вытерла. Видела. Нет, не получилось у тебя. Ну-ка вытри еще раз. Угу. Иди ко мне. Иди ко мне. Вот здесь рядышком со мной постоишь. Посидишь на ручках? А я порассказываю историю. Вот, в общем, этот преподаватель Владимир Иванович, в общем, он взялся меня учить. И вот по ночам у меня не было ни инструментов, ничего. По ночам уборщица мыла полы в Доме творчества. А я сидел и играл на пианино ночью. Папа, а как тебе играл? Пальчиками. Сюда? Вот так. Вот. В общем, я учился там, как бы там, ну,
потом приобрел себе синтезатор. Вот. Он мне говорит, ну, говорит, это же как-то синтезатор, это несерьезно, давай вот аккордеон будем осваивать. Вот. Я потом учился играть на аккордеоне. Вот. Он очень хотел, чтобы я сдал экзамен в музыкальной школе, чтобы поступил учиться в какое-нибудь музыкальное училище. Вот. Но я играл для себя, не кривляйся. Не кривляйся. Вот. И... ну не мешай мне, пожалуйста. И, в общем, в один момент он сказал, что надо же выходить на люди. Вот. И он меня вывел на люди. Поехали мы с концертом в Стардом. Какой котец? Ну, надо было там песенки поиграть, пьесы на аккордеоне. Папа, я хочу на чайный пойти. Ну, сходим. Вот. И... Папа, мы поедем котец, а не хотим. Да котец, очень далеко, папа. далеко поедем? Хорошо. Когда-нибудь поедем далеко на концерт. Ой. В общем, на чем я остановился? И на чай, папа. Да. Поехали мы в Стардом давать концерт. Вот. Я приехал, там старики такие, вот, все пожилые, старенькие ужасно, в общем, больные там еле ходят. Вот. Собрали их там, я не знаю, там актовый зал, наверное, или столовая. Вот. Я играл им там на аккордеоне. Вот. Поиграл, потом вышел. Корона упала. Иди за короной. Вышел, в общем, и стою на пороге. Выходит Владимир Иванович. Ой. В общем, говорит, что случилось? Тая. Ай-яй-яй. В общем, говорит, что случилось? Говорю, знаете, говорю, я Папа, я увидел... тебя вижу все палате. Видишь, все, не надо есть. В общем, говорю, что увидел я свое будущее. В общем, как бы так вот посмотрел на все это, как бы что всех нас ждет старость, друзья. Вот, сейчас тоже проведал. Не кривляйся. Проведал сейчас знакомую бабушку Машу. Очень печально, когда приходит старость. Вот. Приехал домой. Надюша лягла спать. Дети наводят порядок. Только что-то больше разбрасывают. Не буду даже показывать, как они порядок наводят. Пойдем тогда убираться. Всем пока, друзья. Всем пока. Всем пока. Всем пока.